кои-то веки, ребята, мне удалось посидеть у богатого камина, и я хочу вам сейчас об этом рассказать. Вот этот камин в Санкт-Петербурге, в доме акционерного общества Бажанова, в квартире самого учредителя этого акционерного общества. Это был очень-очень богатый человек до Великой революции. И это была его квартира. Ну и, конечно же, в этой квартире очень-очень и очень богатое убранство и дорогие камины. Вот один из этих каминов. Что удивительно, что этот камин сейчас вот в общем доступе может каждый человек прийти и полюбоваться на него, придя в детскую библиотеку. Камин, кстати, работающий, как уверяют сотрудники, и мешает его растопить только противопожарные нормы, которые для библиотеки введены. То есть здесь никакого не должно быть открытого огня, потому что весь этот дом – это историческая ценность. Все отопление в доме было централизованное. Поэтому этот камин, как и все остальные в этой квартире, он служил только для того, чтобы дать уюта, для того, чтобы дать красоты в этой комнате. Камин колосниковый, интересная очень колосниковая решетка, и под ней зольный ящик. Также примечательное, на мой взгляд, вот подтопочное пространство под этим камином, предтопочное, конечно же. Здесь, как и на самом камине, положена плитка майолика и еще такое обрамление металлическое, которое создает небольшой бортик, для того, чтобы если уголек и выпал с камина, чтобы он не покатился дальше на паркет и не стал создавать пожара. Тоже изящное и удобное дополнение на металлическом дымосборнике — это вот эти два крючка, на которые можно повесить кочергу или совок. И также вот эта вот ручка задвижки. Я думаю, что если мы ее сейчас покрутим, то мы сможем открыть или закрыть дымоход. Мы не станем этого делать, потому что это все-таки экспонат, но все рабочее. Декоративная облицовка вокруг камина, она в общем интерьере этой комнаты вписана. И здесь вот появились на ней еще две таких шишечки деревянные. К чему эти шишечки сейчас, наверное, я не смогу сказать. Но, наверное, во всем есть смысл. Эти шишечки, кстати, они повторяются здесь над дверьми, такие же, только большего размера. Ну и, конечно, майолика. Майолика здесь это главное на этих каминах, на всех. А пойдемте посмотрим на тот камин, который считается самым главным в этой квартире.